Мы чувствуем его на своей коже, он качает деревья и несет облака. Но что такое ветер? Все дело в солнце. Наша планета нагревается неравномерно. Теплый воздух легче, он поднимается вверх, создавая область низкого давления. На его место устремляются более холодные и плотные воздушные массы из областей высокого давления. Это масштабное движение воздуха и есть то, что мы называем ветром. Он может быть легким бризом или разрушительным ураганом. Ветер разносит семена растений, приводит в движение парусники и вырабатывает для нас чистую энергию. Это невидимая сила, которая постоянно формирует облик нашего мира.